Слава Украине! Никто же этот не берет что человек на своей территории когда воевал, поэтому у него и не агрессии побольше, да, и плюс ко всему еще связи, не забывайте. Вот я сейчас пришел, тоже у меня связи. Раз местные татары здесь, они уже мне нашли там тоже наших бывших, кто есть, или своих родственников. И те уже нам поставляют данные, ну то есть как бы очень ну, конечно, приятно. Конечно. Это приятно, очень когда помогают а очень хорошо, хорошо, да. Мы пытались -то тоже -то поехать. Будьте, уже, не, да, ребята, да, нам да, надо в Петровске там столько А еще хорошо, да. если да, пошли, Вообще вот не случайно уже... было. Я тоже спрашивают, нас, почему стрелять, не, вы не стреляете. Потому что если мы сейчас выстрелили. Это была бы железная, скажем так, провокация. Да, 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 Но, бы... Поехали российские солдаты. Вот тоже прикольно. Ты... Да? Приезжают российские солдаты. Вот если бы мы по ним сейчас открыли огонь. Вот честно. Нас бы обвинили бы сейчас. Что? Да. По честному, <связь> честному, <связь> а, да. Потому что мы им дали, конечно, уйти. Потому что, скажем так, нам не нужно было сейчас. Хотя не и все, они в КАМАЗе сидели. Как бы, ну ладно, ушли, да ушли. Потом в следующий момент нас вообще обескуражил. Наш снайпер сидит, эти полудурки оттуда решили типа захватить его живьем. Понимаешь? Начали ползти. Тот э, увидел уходи. Вот он встает и начинает бежать. Они где-то остались уже метров 50, примерно, где-то на рельсе. И они тоже увидят, что он бегает, поднимается и за ним бежать. Да. Тут видят наши ребята, подскакивают и навстречу. И кто сел это. Но они разворачиваются и текают. У вот придурка были вот лампасы. Понимаешь, кто он? Казак или да? Не, может быть, казак, Они может а пожалуйста, реально заменовать да? мы не знаем, понимаешь, ямки для столбов, машина, понимаешь, они посчитали, что ты минируешь. Я же татар на этих ребят послал, они они мне сюда нет, командир говорит, это говорит, ямки для столбов, говорит, они делают. Говорю, а, понятно. Все все". Больше пускался, а то уже да. народ, понимаете, военный, думает, что не Рисунки да, да. Да, ребят. Мы все покажем ребятам да все раздадим, чтобы они посмотрели потому что я же говорю всех ребят это очень вдохновляет потому что все всегда подпишите говорит мы даже не ожидали что у нас так место населения здесь вообще И люди приезжают приезжают что надо вы говорите мы все вам поможем поэтому очень благодарны ну да все правильно выкликала командир дал команду Ага, вечер. Не, ну тогда как бы хлопцам после смены. Хорошо. Я думаю, там очень много положительных эмоций. Саль! Да, письма почитайте. Красивые девушки писали. Как настрой у вас вообще? Хороший. Что, чего нуждаются солдаты сейчас? Да, я даже не знаю, при сфере, в принципе, мне население помогает хорошо. Да. Чувствуете поддержку? Да, нашу? очень сильная поддержка. Я, если честно, даже и не ожидал. Что такое будет. Люди очень тоже в восторге. Очень так эмоционально, я бы <с> сказал, очень сложно. помог, то вообще все там. Не ожидать такого, так сказать. Это как бы был большой шок для людей. Мы же одна страна. Да, и теперь я просто, своих не каждый солдат не понимает, что -то. обратной дороги просто нет. Не ладно Днепропетровский привет, спасибо. Ничего, спасибо. Привет, Днепропетровский. Да,